Ребят, здравствуйте. Кому-то может будет полезно. Решил записать коротенькое видео. Столкнулся с такой проблемой. Блин, первый раз, наверное, в жизни ни разу такого не видел. А, Двигатель прошел 35 тысяч после ремонта. Все было хорошо. Металлический стук в двигателе. Понять не могу. Что за бред? Слушаю. Ну, блин, в двигателе стучит. И звук-то такой металлический, знаете, как... Ну, не знаю. Ну, в общем, может, кому-то будет реально полезным. Вот смотрите, все работает. Свеча работает. Свеча, кстати, Денза хорошая еще. И прикол в том, что у свечи, смотрите, она вот так вот в двигателе ходила. Вот эта штука просто отлетела. И при всем при этом она еще и работала. Стук. Не могу обнаружить, и все думаю, в чем проблема. В общем, проблема нашлась сама собой. Свеча просто перестала работать. Движок начал медленнее тянуть. До этого момента, блин, думаю, что за стук, понять не могу. Ну, как-то это все быстро произошло, поэтому в движок искать причину не полез. Вот, имейте в виду, может у кого-то что-то подобное случится. Можно проверить свечи.